Но я же знаю, что ты мой. Не прячь улыбку в телефоне, не убегай от встречи вновь. Пойми, что я... Харай, пап. Ну ты что, жалко мамочки родной шампанское? Потом розовое пойдет. Это не шампанское с гранатами, это гранаты с шампанским. Да, это очень вкусно. Поэтому гранаты шампанское. Точно. Ну что у тебя? Смотрим, Лолита танцует. Как манит танцевать. Похудела она. Ну так вот я думаю, видишь, они... И похудела Гранаты шампанское. актриса. Может Не быть, актриса, а певица. вам водку икры насыпать? Колян, а правда, водку с икрой тоже хорошо. Гранаты, шампанское. Ты знаешь, то же самое будет. И сразу выпил. Не будет то же самое. Не будет водка с икрой, не будет, потому что будет цвет ужасный у водки. Хочешь, я тебе покажу, как это будет выглядеть? Нет, не хочу. Икра — это рыбьи яйца. А что А икра? что, они грязные, что я не пойму, что они? Да, они в такой слизи. Да ладно тебе болтать-то. Водку им с этим, водки им с этой, с икрой. Слыхала? Вы завидуете просто, что мы вам не даем гранаты. Уберите водку подальше там вот. А ты, Игорь Борисович, Мам, где да какая же это вода? Это... Господи, да ты же моя красота. Кнопочка, успокойся. Дай вот этот красный. Да что ж такое-то? Давай, Зоя. Да ты ж моя да ты ж моя ласточка, феюшка моя, ты моя звездочка сладкая. Так, ну что же, сейчас будем распаковывать подарочки. Так хочется распаковать. Ну, изжога это... Уже хочется распаковать, да, Тимошка? Да. Тимошке уже не терпится распаковать. Ой, я не знаю. Ой. Нетерпение какое, смотрите. Это самый чудесный момент, когда дети ждут подарков. Я сейчас пойду и возьму. Все подарки сейчас возьму. Все возьмешь, но это же не все тебе. Ну да. Ну что, ура, подарки? Подарки, да? А какой подарок мой? Твой подарок. Ну какие мандарины, пап? Хватит прикалываться. Руку протяни к подаркам просто. Покажи. Подарки. Палец, один палец, покажи. Подарки. На меня посмотри. Нет, это не твой подарок. Не. На подарок. Палец на подарок. Вот белая коробочка, вот Тимош, эта вот нижняя, это твоя. О, отлично, вот. А на меня посмотри. Все. Можете распаковать? Нет, это не твоя. А, Нет, это твоя. Повезло Давай тебе. мы все Хороший, беремся. большой Коля, подарок. вынул таблетку. Давай, распаковывай. Рви. Пакет какой-нибудь надо для мусора. Чего тебе? Кружка тебе не подходит? Чего так? Я же видела на Сойке на квартире, то, что у меня подарок будет Лего Майнкрафт. А кружка какая? А кружка тебе чего, не нравится? Посмотри, что там лежит. Ну как ты подарок не смотришь? Чего? Одна кружка? Красивая? но Покажи. Вот такие гномики. Тут гномик с фонариками, а тут гномик... Нет, Другими фонариками. с другими фонариками. Ну, короче, вот такая красивая. Да? Да. Так, ну давай. Там еще внизу тебе вот этот вот большой белый, вот этот. А, да. Вот этот, да. Или на стул, Вот этот, да. Это твой. На, ставь на стульчик. Да, наконец. Ой. Я камеру не держу. Коль, Ты тоже можешь.
Коль, твой красный пакет, да, вот этот? Да, последний. Давай, вот это твой красный пакет, да. Забирай. Харова нарисован. Не кради. Орел, что ли, какой? Харова. Подушку мою. Мандарин. Что там? О, конфеты, а больше мне не нужно. А там еще больше? Я знаю. О, А, красота. денежка. Тебе денежку подарили, да? Спасибо. От кого денежка, как ты думаешь? От бабушки. Правильно. Ну вот, такой вот у Кольки подарок. И подушка. Туда можно что-то положить. Открой ее, Колюнечка. Ой, такая у тебя на попе у коровы сердечко. Вот туда можно что-то еще положить и спать. Наборы. Ты уже распаковал? Да, тут 2 лего набора. Два набора. И с жителем. Ты доволен? Да. Да? Угу. А там еще, по-моему, тебе один красный пакет. Кому? Тебе. Буду? А где он? Вот там, красный пакет под елкой. Детей надо баловать, вот тогда из них вырастают настоящие разбойники. Коль, дай бабушке белый пакетик. Вот это, да? Нет, Упаковка белая, вот это, да? да, это бабушке. А вот это папе. Сиреневый. Ой, это мне? Это мне подушечка. Это тебе подушечка, А мне конфетки. А вот это дедушкин. Этот? Нет, вот маленький. Мои подушечки, конфетки. Да ладно, сейчас мы посмотрим, какие у тебя конфеты. А на подушечке что? А на подушечке. А на подушечке что нарисовано? Мама О, спящая. мама спящая. Это же мама с рогами. Ну да, ну да. Год быка. Вообще-то Что я еще? коза. Коза. А ты там-то посмотрел, что тебе в пакете? Ты пакет посмотри, что у тебя Да лежит. ты в пакете. Какой такой, а что, говорит, еще мне? А, я Увидев пакет клавиатуру. Мы сейчас пойдем Клавиатура там, да, собирать пап? лего. Лего можно пойти Ну собирать? что, распаковал? Лего можно пойти собирать, мам? Ты будешь сразу мерить, что ли? Собирать лего можно? Это тоже. Ох, какой у меня Можно? теплый Это шапочка. Опа. А Я дедушки с тоже бабушкой. пойду лего собирать. Сапочку, сапать. Я Ну что? собираю Ну что, как раз рукав длинный. Самое главное, чтобы рукав был длинный. Вообще Ну красота. красота, у меня муж теперь снежинка. А не только я. О, с собачьей шерстью, ты смотри. Носочки. Спасибо. Это что, носки тебе подарили? Да. А, мы еще самое главное не показали. Коля же валенки купили, да? А валенки без носок, это, ну я не знаю, все равно, что Есть собачья шерсть. самовар. По составу посмотрел, да. Ты только одеваешь. Без чая. Ну, в смысле, на простые носочки, а то вдруг колодцы. Ля-ля-ля. Вот там тоже сиреневые коробки, по-моему. Вроде это твои, Марат. Вот это? Да, вроде. А второй свитер ты нашел? Ну, 2 сразу одеть я, наверное, не смогу. Нет, 2 не надо. Снежинка Взять снежинка твой. нефтяная какая-то. Хорошая такая снежинка. Нефтяника? Почему? Она черная. Ну, хороший цвет. А смотри, рукава. О, Это точно его? Или это твоя? Это, наверное, твоя. Моя, да. ну вот, мам перепутала, я думаю, кружка, а это бабушкина. Эх, А тебе что, кружка нужна была? я ж все перебил в Москве-то, один кружки бью. Посмотри, Марат, какую шапочку ему подарили. Марат, вот это самая большая коробка, это тоже твоя. Вот это? А там тебе бандура Короче, для мы нас. забыли, где тут чьи подарки. Да? Смешно. А что это такое-то? Не знаю, это посмотрим. А Вот, там Колян, символ года. А, ну да, я что-то Мам, забыла. можешь на свой, мама, можешь на свой канал Коробки выложить видео, выкидывайте, мам. как я делаю лего? Обязательно, выкладывай. О, Да. чего Ну-ка, давай это? ты его. Но это не кружка, Марат. И это не кружка. Так я кружку хотел. Новую квартиру прям на видное место. О, кабан, что ли? Год кого? О, Колян, какая прелесть. О, это прям на кухню на новую. Да. Подойдет, под столешницу. Под столешницу. Кварц. Класс. Красота.
Да. Бычина знатная. Ну точно не корова, а то что коровы везде продают коровы. Ой, ну шапочка уютная. Да, отлично. Сейчас растянется, вообще отлично будет. Сейчас, говорит, растянется. У нее такая головка сразу маленькая. Марат, вот это тоже, по-моему, твое. А вот это бабушкин подарок, вот это бабушкин подарок. А бабушка не знает. Смотрите, что это бабушкин подарок. А у дедушки-то что? Бабушка любит всякие игрушки мягкие. Ой, Кнопочка, ты думаешь, это твое, да? Нет, Кнопочка думает, что это ей подарок. Смотрите. Нет, отнесем бабушке. Все же отнесем. Вот. А это сейчас я вам сниму. Чего мне подарил мост тут? Смотрите, наушники новые к моему телефону новенькому. Слушай, ну классно, они розового золота, да, Марат? Да. А это карта, да? Это чтоб я снимала, не переснимала? Яу, класс! Это не шапка. Спасибо. На шею я одеваю. Ну как ты одеваешь? На спину одеваешь. Ну давай, поцелуй. Это тебе. Нет, Какой-то ананас, Какой-то ананас. который можно ручки класть. Да, классный? Да. Ну вот, О, будешь картинку собирать. не рви. Картинку не рви, тебе там пригодится. инструкция подробная. Так, смотрите. Колин подарок. О, у нас тут 5 упаковок. Бенгальских свечей, да? Да, 60 Батарея. Батареи, сантиметров. да? Только ну под присмотром надо это все. Да. Фонтаны у меня тут в пакете, петарды такие. Представляете, вот такой пакетик, да? Смотрите. Киндер всегда дарит радость. Ага, а тут не киндер. А тут А пиротехника. тут петарды. Жуть. Такая у меня вещь. А что там еще у нас? Теперь тут будут таблеточки на все случаи жизни. Это не просто таблетница, она может класться в джинсы, прям в карман боковой, как ты То любишь. есть она Ну да. противоударная. Ну да. Значит, так всегда таблеточки теперь будут под рукой. Вы уверены, бабушка, что это тебе подарок? Моя корова страдает от собак. Моя бедная корова. Скажи, сожру корову. Сожру твою корову. Скажи, люби меня, мама. Да. Так, что такое? Папочка. А, это тебе от родителей, да? Да. На любом динамо теперь Спаси ты. мою корову. Ну почему он Динамо прям? Там же Красота. красота. Без нас не стрелять. Ну ты его лучше вот так вот разорви просто. Больно, ты доволен? Звонили тебе, нет? Что это родители подарили? Что это? Пап, рассказывай, что это, он не знает. Ну как всегда, лосьон для того, чтобы... Лосьон для башки. Это они Португальский. португальцы. Американский, португальский. Ну что ты начинаешь тут прям? Расти волосы. Густые, темные, хорошие. Поздняк уже метаться. Ладно, не парься. Ну во. Вот взъерошь, отлично, хорошо. Как Ой, запах? как пахнет хорошо. Ну-ка дай понюхать. Обалденный. Во, вот это приятно, классно пахнет. Нежный такой запах прям, свежести такой. И чуть-чуть какая-то там нотка прям, какой-то Красота у вас, ванили, что ли, да? Ну что, ну вот. А мне родители подарили такой вот палантин, да? И маме тоже подарила я такой же палантин. Он у нее только синего цвета, да? Тут с одной стороны у меня вот такой вот он беленький с красными, а тут такой... Все на меня? Мамин. Мамин на меня. А у мамы вот такой. Ну зачем ты его портишь? Бедные мои волосы. Бедные мои волосы. Мужчины все-таки, вот есть мужчины, нет бы на плечи одеть. Они еще любят, знаете, вот так вот сделать, вот так вот. Вот так вот. Он мне уже так сделал. Говорит, не расстраивайся. Ну, надо женщины причесываются, не хотят прическу. Не могу, вот прикол. От любви, все от любви, исключительно. Смотрите, собакам
подарки. Ну, подожди. Придется подождать. Феечка, тебе тоже, моя дорогая. Тебе, наверное, побольше шарик я сейчас распакую. Смотрите, вот такой шарик. Туда, кстати, можно корм запихнуть. Ну, может быть, для фейки, конечно, он большеват, да, мам? Кнопочка, ты ждешь, моя солнышко. Вот. Там нам тоже что-нибудь нашарим, нет? На, открой, бабушка. Кнопочка уже играет. С Новым годом, Кнопочка! Феюшка, это тебе. Нет? Ты хочешь колечко? Значит, короче, Кнопочка скажет, ну и ладно, ну тогда и мне. Кузьмин поет. Какой Мин? И Мин с Кузьминым поет. Ну, посмотри, Кузьмин же поет. Поет Кузьмин. Сейчас они за этот мячик подерутся. Значит, в этот мячик вставляется корм. Что же будет, когда мы вставим туда корм? Даже страшно представить. Ой, поздравляшки пошли. Так, ну что, родители подарили мне такие вот патчи золотые, Мисс Кимс. Ой, я прямо их обожаю, они у меня, значит, закончились. Вот. Еще мне такие подарили сережки. Такие сережки, ну а так мельком их так покажу вам, покажу и уберу, потом одену. Так, и чего, кого еще? И бычка. Бычка такого классного, бычка такая коровушка. Теперь у меня такая вот коровушка будет жить дома. Такой. Правда, милая? Там столько полочек у тебя. Ой, столько полочек он мне сделал. Что и коровка тоже будет. На булочку. Милота. Спасибо. Мы обделили пингвина. Никак его не зажжем. Он от батареек у нас работает. И мы что-то про него все время забываем. Вот такой вот у нас пингвин, веселый пингвин. Теперь они подерут. Добрая бабушка в шарик напихала говяжьих вот этих, да? Лакомых кусочков. В общем, фея развлекается. А он кнопку уже жует. Пытается вынуть вот. О, фея уже второй вынула. Ух ты! Да уже 2 куска съела. То я смотрю. Она тоже тормозит. Она просто облизывается, фея. Фея сидит, облизывается, она решила Кнопочке уступить все-таки. Кушай, маленькая. Скажи, да я перекусила, все нормально, мам? Сейчас Кноп все сожрет, она очень любит этот блокнот. Да Кноп не может вытащить из этих штук. У нее язык-то менее такой шуршавенький. Ну пусть играет, не проверял, тот цвет. Звезда моя. Это белье. Звезда моя. Кальсоны и Ой, длинным рукавом. На 23-м такой же. А что это? С Новым годом жена подарила. Прозрачный гель для бритья. Чтобы я видел, что брею. Это корректирующий такой, чтобы вокруг бородки так вот выбривать, поняла? Я поняла. Щеточку массажную. Для чего? Для головы. Ну нажми на нее. Это да. Нет, Это другая. такая, да. А еще есть вот такая щеточка для головы, для массажа. Ну нажми на кнопку, Люда. Нажимаем кнопку. Есть на попке кнопка, нажимаем ее. Она вибрирует, короче. Вибрирует. Но ей очень мягко, она мягкая. Вот это жесткое, а это мягкое совсем. Ну вот они как бы друг друга, они друг друга дополняют. Вот. А у него ничего не вибрирует. Не видно? Музыка орет. Так, это что у нас тут? Да хрень какая-то, не знаю, пока еще не разобрался. Написано. Комплект термобелья с начесом. Да. Вот будем на рыбалку. Чтобы он на рыбалку не замерз. На рыбалку. И последние мозги себе не отморозил. Чтоб я летом не отморозил мозги себе на рыбалке. А что, оно приятное, смотри, такое. Да. Рыбам понравится. Ну что, розовое, хочу розовое шампанское. Хочу розовое. Все съели, девчонки? Розовое хочу. Ты хочешь розовое? Да, давай. Все девчонки хотят розовое шампанское. Давай, открывай нам. Открывай всем девчонкам розовое шампанское.
Ну, может, есть мальчишки, которые любят. А ты с нами выпьешь розовый сок? Розовый, конечно. Розе – это мой розовые розы. напиток. Да? Ой, господи. О, вот это самое кайфовое. Пенка. Вот это вот, порог вот этот, да? Кайфово. Ну что? Красиво? С Новым годом! С Новым годом! Всех с Новым годом! Поздравляю с Новым годом! Ну и что, мои мамы-бычки, мы идем гулять. Или коровки, я не знаю. Мяу, мяу. Побежали, побежали. Под елкой-то я еще шампанское не пила. Должна же я когда-нибудь сделать это, правда? Ой. Когда-то надо начинать. А? Класс. Деньгачки, огонечки. Класс. У тебя что, погас? Нет, это мне он дает. Кстати, у меня забрала. Короче, идет дождь, у меня телефон намокает. Ребята. Ой, смотрите, соседи на 5-й этаж приехали. Ух ты. Ух ты, пух ты. Красота. У меня мокнет камера. Это не к добру. Это не к добру. Короче, у нас тут каток. Полный каток. Ужас. Вот это с Новым годом. Слушай, ты взял что-нибудь выпить? Потому что в такую погоду это невозможно гулять. И вообще я расстраиваюсь, у меня шуба сейчас промокнет. Караул. Большой. Так, что-то у меня бликует телефон, бликует камера, у меня дождь попал. Значит, смотрите, большой костер. Классный, да? Ух ты, круто. Вот это да. Ну вообще чума. Мокрая корова. Чем ты мне сказал, что на улице дождь? Все думали, на улице снег, да. Зажигалка не работает. Какая зажигалка? К костру вон подойди. Да, я уже подошел, руку обпалил и все. А, да? Но ты с другой стороны подойди. Где нету ветра. Классно, да? Супер. Супер-пупер. Только никто не разгадает его. Откуда музыка в сердце взяла? Может, с небес пролилась лунную полночь.
Господи, да не пускайте вы этих бабочек. Так, смотрите, костер уже все. Был какой огромный и догорел уже. А как тепло-то от него. Ух, прям жарко. Красота, правда? Так, тортики достали. А тут это написано Прага. Прага. Да. А это тирамису. А это тирамису. Ну и зачем он тебе нужен? Кто? Ну, Марат, тут все тебе рассказали, как называется. Я икаю. Уважаемые подписчики, кто меня вспоминает? Ага, кто тебя вспоминает? Я икаю шампанского. Сынок тебя на улице вспоминает. Давай домой его гони. Где Колюшка-то? Ой, опять икаю. Но я же знаю, что ты мой. Не прячь улыбку в телефоне. Не убегай от встречи вновь. Пойми, что я твоя.